данном видеообзоре рассмотрим электрокамин Genius 100 White. Бренд у него немецкий, но, как мы все знаем, заводы стоят в Китае. В данном электрокамине есть функция обогрева. Обогрев снизу работает на выдув. Под углом 45 градусов выдувает. Также в данном камине можно пламя прибавить, убавить. Пламя прибавляется, убавляется путем нажатия одной кнопки. Мы ждем, пламя будет сейчас вниз уходить, будет подниматься пламя вверх. Чтобы зафиксировать пламя, надо нажать еще раз на кнопочку на пульту, и пламя зафиксируется. Также в данном очаге есть ручное управление. Но ручное управление не совсем удобно. Оно здесь располагается с правой стороны. Данный камин является настенным. Его можно вешать на стену, можно встраивать в стену. Но единственное, если вы хотите пользоваться обогревом, то снизу надо оставлять расстояние примерно 40-50 сантиметров, чтобы можно было на выдув включать данный очаг. Данный очаг предоставлен компанией Grand Камин. Спасибо большое за внимание. До свидания.